Храпуново– это железнодорожная станция Горьковского направления Московской железной дороги в поселке имени Воровского Ногинского района Московской области на участке Москва-Владимир. Станция была построена в 1898 году. По легенде, руководил строительством подрядчик Храпунов, по фамилии которого она и была названа. Рядом находится деревня Демидово, первое упоминание о которой датировано 1852 годом в указателе селений жителей уездов Московской губернии. Демидово – деревня второго стана Кавинской Анны Михайловны, Полежской Осешцевши. Крестьян – 10 душ мужского пола, 16 женского, 4 двора, 42 версты от столицы и 21 верста от уездного города по Носовихинской дороге. Позже оказалась на территории поселка имени Воровского. На юго-востоке от станции находятся деревня Есина и садовое товарищество Алешинские сады. Основной пассажиропоток на станции составляют жители центральной части поселка имени Воровского и западной части деревни Есина. В 4 километрах к северу от станции находится платформа лесная Ярославского направления Московской железной дороги. Алешинские сады – это садовое некоммерческое товарищество в Ногинском районе Московской области, в 47 километрах от Москвы. Входит в десятку крупнейших садовых объединений Подмосковья. Ближайшая железнодорожная станция Храпунова в 3 километрах к северу. Ближайшие автодороги – Московское Малое кольцо и Носовихинское шоссе. Ближайшие города – поселок имени Воровского, Электросталь, Электроугли. От станции Храпунова в садовое товарищество в летнее время можно добраться на такси или на маршрутке. Дачи окружены с юго-востока и запада лесным массивом, а с северной стороны граничит с деревней Есина. Местность начала осваиваться в 1969-1970 годах. Размер участков по 6 соток, всего 3000 участков. Товарищество занимает территорию около 200 гектар.